У меня ремонт в квартире и нужно сделать пол. Бюджет $1000. Ламинат. Восьмерочку. А если бюджет $2500? На 2500 уже можно сделать и десяточку. Ламинат. HDF. А если бюджет $5000? На $5000 можно сделать даже инженерные доски. Ну а если у меня $10 000? На $10 000 у вас много вариантов. Инженерные доски, ламинат с килевой подложкой. А если $100 000? Безграничные возможности. Да вы можете хоть лес срубить и поставить его себе на пол. И на самом деле у меня бюджет $100. На $100 я могу вам предложить отличную вещь. Выйти из моего магазина.